Всем привет! Сегодня я хочу вам показать, как можно делать самые простые сережки, но в технике макраме, и выглядят они очень красиво. Нам с вами потребуется для этого основа для сережек. Я под видео оставлю ссылку на магазин, где я приобретала. Также я использую хлопковый шпагат 4 миллиметра такого вот цвета, охра, терракот, что-то такое. Каждый отрезок у меня будет равен 15 сантиметров, их будет 4 для одной сережки и для другой. Можно меньше отрезать, можно больше, если вдруг вы хотите, чтобы бахрома была длиннее. Мне же хотелось, чтобы она была короткая. И еще я хотела бы сказать, почему я не стала тут плести всякие различные узлы. Когда я примеряла серьгу на ухо, то мне она казалась слишком тяжелой, когда я наплетала сюда репсовый либо квадратный, и поэтому я вот решила так оставить с бахромой такой коротенькой, и выглядит на самом деле очень прикольно даже. И я сначала пробовала из ванильного цвета шпагата, но в итоге вот такой вот коричневенький мне вообще очень сильно зашел, подошел мне к платью. Я очень довольна. Если смотрели мои истории в Инстаграме, то, я думаю, видели. Вот, мне будет очень приятно посмотреть, какие у вас будут серьги, получится, да. Основы можно купить не только в том магазине, которым я дам ссылку, но и в любом другом. Мне кажется, просто круглые серьги можно так задекорировать. Вот. Еще, кстати, хотела сказать, у меня появилась такая чесалка, но я заказала еще одну с деревянной ручкой, а то это пластмассовая вообще как-то мне не очень нравится. На фотографиях выглядит некрасиво. Вот, ей очень классно получается распушать шпагат. Распушать. Надеюсь, такое слово есть. Так, ну и я отрезаю уже по своему усмотрению. Вы можете тут, как вам захочется. Вот и все, на самом деле. Подписывайтесь на канал. У меня очень много про макраме, и не только такого супер простого. Есть и сумки. Посмотрите обязательно плейлист. Вот. Очень рада подписке, комментарию. Нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. И в конце видео покажу, как сережки сидят на мне. Все, до новых видео. Пока-пока.